Добрый день, мы из Украины, и я рад приветствовать вас на своем канале. Как всегда, приглашаю подписаться, кто не подписан еще, поставить лайк этому видео, если оно вам понравится, и тогда его смогут увидеть как можно больше людей. Ну а мы с вами начинаем очередное оперативное видео по обстановке за прошедшие сутки. И сегодня у нас на календаре 21 декабря, киевское время, 18 часов. Ну что ж, сутки отличились довольно интересными событиями. Впервые за все время массированного вооруженного вторжения в Украину президент Зеленский покинул пределы страны. Он отбыл с визитом в Вашингтон. И буквально за час до записи этого видео в своем твиттере Джо Байден написал, что приветствует прибытие президента Зеленского в Соединенные Штаты Америки, значит, он уже приземлился. И пишет, что двум президентам США и Украины, надо очень многое обговорить. Так что, я так понимаю, в программу визита, видимо, и будет включаться встреча с президентом Соединенных Штатов. Для нас это очень важно. Мы будем сегодня говорить об этом, о поддержке Соединенных Штатов, об объеме поддержки от Соединенных Штатов. Причем глава парламентского большинства Соединенных Штатов Нэнси Пелоси, это Палаты представителей, она предупредила, да, она еще глава, до 3 января действует Конгресс без изменений. 3 января новые конгрессмены принимают присягу и приступает к исполнению. Тогда уже будет обновленный состав, где в Палате представителей будет главенствовать республиканская партия. Так вот, Нэнси Пелоси предупредила депутатов Конгресса обоих палат, перед которыми будет выступать президент Зеленский. Это запланировано в программе, это оглашалось в целях визита. Она предупредила о присутствии всех депутатов на своих местах для того, чтобы поприветствовать и выслушать нашего президента. Скорее всего, вопрос будет идти об оружии. Это для нас сегодня очень важный и очень животрепещущий вопрос. Так что вот такие вот основное событие этого дня. Вот. Ну и еще одно событие, это опять же из стана врагов. Россия решила в 1,5 раза увеличить армию. Так что добро пожаловать в строй, россияне. Поставят вас всех под линеечку, на строевой смотр, на плац, и будете с винтовками маршировать ать-2. Страна превращается в тотальную воинскую часть. За высоким забором с колючей проволокой. Итак, мы с вами приступаем к первой части. Это военная обстановка, которая произошла за прошедшие сутки в Украине и на отдельных оперативных направлениях. Итак, за минувшие сутки подразделения сил обороны Украины отразили атаки оккупантов в районах 25 населенных пунктов. Среди них были Масютовка Харьковской области, Поддокучаевск, Чаинск, Деброво, Белогоровка Луганской, Верхнекаменская, Веселая, Яковлевка, Бахмутская, Бахмут, Водяная, Пески, Невельская, Марьинка, Новомихайловка и Пречистовка Донецкой области. То есть огненная дуга продолжает гореть, как я уже говорил, от Харьковской области через Луганскую и в Донецкую область. В то же время противник нанес 5 ракетных ударов за прошедшие сутки, 16 авиационных ударов, а также 61 огневой налет из реактивных систем залпового огня. В результате большие повреждения получила гражданская инфраструктура и пострадало мирное население таких городов, как Херсон, Константиновка и Волчанск. По всей территории Украины остается опасность авиационных и ракетных ударов. На Волынском и Полесском направлениях без существенных изменений. Признаков формирования наступательных группировок противника не обнаружено. Возможны провокации со стороны наемников. Есть информация о том, что в Белоруссию прибыли некоторое количество вагнеровцев, так называемых, это представители частных военных компаний.
у них легко бронированная техника и тентованные грузовики. Они размещаются сейчас в районах близких к государственной границе украинско-белорусской. И вполне возможно, что они могут устроить вооруженные провокации по атаке белорусских войск, либо обстрелом белорусских населенных пунктов или позиций белорусских войск, которые стоят на прикрытии украинско-белорусской границы со стороны Белоруссии. Вполне возможно, что таким образом Россия все-таки не оставляет попыток втянуть белорусскую армию в войну на стороне Российской Федерации. Ну, судя по тому, что мы уже знаем об этом, значит, мы внимательно это отслеживаем. И незамеченным это для нас не пройдет. Что касается Северского и Слобожанского направления, здесь продолжаются обстрелы. Враг обстрелял порядка 16 населенных пунктов. В районах 16 населенных пунктов были совершены обстрелы врагом с территории Российской Федерации. В основном это была Черниговская и Харьковская область, населенные пункты. Также противник задействовал ударный беспилотник и армейскую авиацию в Харьковской области для обстрела наших территорий. На Купянском, точнее Сватовском направлении в первой половине декабря враг начал наступательные действия силами мобилизованных частей из Краснопоповки и Площадки в сторону линии Торск, Ямполевка, Макеевка. Ну, мы помним, и я вам говорил об этом, что они наступлением пытаются сбить или остановить продвижение наших войск. Так вот, вот эти вот бесконечные атаки в районе этих населенных пунктов в течение 2 недель, то есть практически с первых чисел декабря по вот настоящее время, так вот в течение 2 недель они имели частичный успех. То есть продвижение наших войск остановлено, и в некоторых местах они продвинулись вперед. То есть мы оставили те позиции, которые заняли. На Лиманском направлении артиллерийские дуэли, а большой боевой активности нет. Мы обмениваемся огневыми ударами, идут позиционные бои. На Бахмутском направлении, в самом Бахмуте, без изменений. Президент Зеленский назвал его город-крепость. Это говорит о том, что мы будем удерживать Бахмут и будем предпринимать все меры для его удержания. То есть город превращается в крепость. Мы будем за него сражаться. Ну, как я и говорил, здесь больше политических решений, чем военных. В том плане, что отстояв вот этот рубеж, там Бахмут, Авдеевка, мы докажем всему миру, что фактически хребет военной машины Российской Федерации на этом сломлен. Наступательных возможностей у российской армии на сегодняшний день они исчерпаны. Ну, кстати, на сегодняшний день воюют в основном уже наемники, а не российская армия. Российская армия действительно уже не может наступать. Она находится в стратегической обороне. Она ведет в основном оборонительные бои и только на отдельных участках пытается проводить наступательные действия. Это очень большая разница. Далее, в самом городе Бахмут враг уменьшил интенсивность наступлений. С чем это связано, пока точно сказать нельзя. Либо исчерпанием резервов, либо опять перегруппировкой войск. Есть информация, что в Донецкой области, в районе города Донецка накапливаются силы с Российской Федерацией, то есть подтягиваются резервы. В основном это мобилизованные, которые проходили обучение после первой волны мобилизации. Вот, там замечены скопления техники и личного состава. Вполне возможно, что именно с этим. В опытном интенсивность атак противника не изменилась, осталась на прежнем уровне. То есть там противник продолжает атаковать наши позиции. На сегодняшний день противник успеха не имеет. Авдеевское направление. Противник продолжает вести штурмовые действия. В очередной раз провалился в штурм Невельского. Наши войска отстояли, и противник понес значительные потери и
не дойдя до деревни, был остановлен, разгромлен и вынужден откатиться назад. Однако пытается выгрызать по частям посадки. Вокруг населенного пункта там есть лесопосадки, и они стараются занимать их там небольшими кусочками. Вот он просто выгрызает вот эти посадки в районе Невельского. Ситуация в Марьинке остается пока неизвестные, идут ожесточенные бои, некоторые кварталы переходят из рук в руки практически каждый день. Поэтому сейчас точно определить, где сегодня проходит линия столкновения в самой Марьинке, практически невозможно. К востоку от Авдеевки возобновились тяжелые бои. То есть противник опять подтянул, видимо, какие-то резервы и восточнее самой Авдеевки начал атакующие действия. На сегодняшний день противник успеха не имеет. Обстрелянные из танков и других видов артиллерии более 20 населенных пунктах. Также это вот на Авдеевском направлении. И также нанесены авиационные удары в районах Спорного и Белогоровки. Противник применил авиацию. На Новопавловском направлении ситуация на фронте более-менее стабильна. Идут позиционные бои и обмены огневыми ударами. В основном это артиллерия. Противник активизировался в районе Угледара в Донецкой области. Других изменений на этом направлении нет. В Запорожском и Херсонском направлениях противник продолжает обстрелы из реактивной артиллерии районов населенных пунктов. Вот. Очень интенсивно обстреливается правый берег. Очень много достается теперь городу Херсону. Там довольно тяжелое положение. Есть жертвы среди гражданского населения. Подтверждено огневое поражение российских войск 19 декабря в районе сосредоточения техники и личного состава оккупантов в Херсонской области, в районе населенного пункта Васильевки. Уничтожено порядка 8 единиц тяжелой военной техники разного типа. Информация о потерях в живой силе уточняется. С 12 декабря российские оккупационные войска проводят подготовку к принудительной эвакуации граждан Украины, проживающих на территории города Васильевки и близлежащих населенных пунктов Васильевского района Запорожской области. Но мы знаем, что это уже неоднократно применялось. Такое же было в Мариуполе, такое же было после оккупации, такое же было в Херсоне и в правобережной части Херсонской области. Они стараются принудить как можно больше людей к эвакуации. Ну, не знаю, тут несколько целей, на мой взгляд, может преследоваться. Первое, они решают таким образом, частично решают демографическую проблему. Второе, они действуют по сталинскому плану великое переселение народов. Был у Сталина такой план, когда переселяли. И, соответственно, оккупированные территории, они отселяют коренных украинцев и будут намереваться сюда заселить россиян. Для того, чтобы смешать, чтобы не было здесь потом протестных настроений, чтобы никто даже не вспоминал, что здесь когда-то была Украина и что здесь живут украинцы. Так что вот такая, скорее всего, программа. Видите, они независимо от ситуации, они выполняют поставленную задачу. Четко сориентированную, четко поставленную задачу, сформулированную российским политическим руководством, они выполняют при любых условиях, стараются выполнить. Авиация сил обороны за прошедшие сутки нанесла 10 авиационных ударов по районам сосредоточения личного состава, вооружения и военной техники. 12 ударов по позициям зенитно-ракетных комплексов противника. Подразделения ракетных войск и артиллерии сил обороны Украины поразили склад боеприпасов, 3 пункта управления войсками и 10 районов сосредоточения живой силы и техники оккупантов. Вот такие военные новости, военные события сегодня происходят на линии фронта по всем фронтам в Украине.
Ну а теперь несколько военно-политических новостей, которые происходят вокруг Украины и в самой нашей стране. Ну, очень такая интересная новость из Российской Федерации. Вчера в России, ну, во-первых, президент Финляндии вчера объявил о том, что Саули Ниинио, он одобрил решение о передаче Украине нового пакета военной помощи на сумму 28,8 миллионов евро. Об этом пишет финское издание Елли. Так вот, вчера в Российской Федерации, на России неизвестные, ну, понимаем, кто неизвестные, это ультранационалисты. Кстати, в Россия больше всех пестрит вот этими ультранациональными и националистическими организациями, которые там красно-бело-черные, точнее красно-белые флаги с черными надписями. Очень напоминает Рейх. Очень. И они также салютуют вот этой выкинутой вперед рукой, там устраивают марши, русские марши так называемые. Так вот, вчера на России якобы неизвестные кувалдами, ну понимаете, да, что такое кувалда? Это уже видимо символ, они от ленинского серп и молот взяли молот, и теперь это у них кувалда. Так вот, они забросали посольство Финляндии в Москве. То есть территория посольства перебрасывали через забор, была закидана вот такими вот кувалдами. А российские телеграм-каналы начали сразу же писать, что это вроде бы ответ на провокации Финляндии. Боже, бедные финны, они в жизни бы не вступали даже в НАТО, если бы Россия не пошла войной против Украины. Их Россия вынудила подать заявку на коллективную безопасность, то есть на вступление в НАТО. А теперь, вот видите, они еще считают, что финны их провоцируют. И поэтому надо закидать посольство. Вот в этом вся Россия, понимаете. Надо теперь закидать посольство кувалдами. Что они имели в виду? Ну, наверное, намекали, как пригожинцы, которые убили бывшего члена, размозжив ему голову кувалдой. Вот такая вот, видимо, такой же намек они дают финнам. При этом говорят, что финны их провоцируют. Далее, ну, я уже говорил, и вот эта новость уже, видите, я пока ее отбирал и для публикации, точнее оглашения вам, она уже немножко даже устарела, что после посещения передовых позиций украинских защитников в Бахмуте президент Владимир Зеленский отправился в Соединенные Штаты. И он уже приземлился в Соединенных Штатах, и я вам сказал о твиттере, который уже написал Джо Байден, президент США, в качестве приветствия для Зеленского, прибывшего в США. Так вот, на фоне визита, кроме того, что президент Украины будет выступать перед обоими палатами Конгресса Соединенных Штатов, я так понимаю, там будет куча встреч на военной почве. Скорее всего, будет встреча и разговор с Байденом, судя по твиту который написал Байден. Так вот, на фоне визита президента Украины в Соединенные Штаты, руководство Конгресса работает под скорым внесением законопроекта, осуждающего Россию как государство-агрессора. Об этом сообщает издание The Hill. И они готовят законопроект, хотят его внести в Конгресс и проголосовать, объявив Россию страной-агрессором. Это, кстати, очень хороший был бы шаг в плане того, что, во-первых, страны, которые ориентируются на Соединенные Штаты, естественно, изменят свое отношение к России в рамках этого закона. Во-вторых, Организация Объединенных Наций должна будет отреагировать, опять же. Сейчас Штаты там подтолкнули, как говорит наш мэр Киева, волшебный пендель никто не отменял. Поэтому я думаю, что ООН сейчас, секретариат, должен быстро сориентироваться и начать чесаться в плане того, что должно быть проведено расследование об использовании иранских дронов в Украине. И, соответственно, ООН должна дать этому политическую
оценку и выполнить свою же резолюцию Совета Безопасности ООН по введению жестких санкций против Ирана и той страны, которая передавала или принимала от Ирана соответствующее вооружение, перечисленное в этой резолюции. Так вот, в Соединенных Штатах еще планируется на фоне визита президента Зеленского огласить об очередном пакете помощи со стороны Соединенных Штатов Украине. И в этом пакете США, скорее всего, передадут батарею систем Patriot. Эту информацию подтвердили в Белом доме. Система войдет в следующий пакет помощи. Воспользоваться ею украинские военных научат в третьей стране. То есть, как обычно, скорее всего, в одном из учебных центров Европы мы подготовим наш персонал, который будет работать на этой системе. И эта система, я думаю, что уже в январе месяце станет на боевое дежурство в Украине по борьбе с российскими ракетами. Планируется, что сегодня президент Байден объявит новый значительный пакет помощи с общей суммой почти 2 миллиарда долларов в сфере безопасности. Он будет содержать очень важную новую способность, ракетную батарею Patriot, которая станет на защиту критической инфраструктуры. Обещали ракеты системы МИМ-104 Patriot, которые могут сбивать как крылатые, так и баллистические ракеты. Кстати, Patriot в том числе предназначен для борьбы с баллистическими ракетами. Если, допустим, другие комплексы типа Iris-T и NASAMS имеют возможность борьбы с баллистическими ракетами, то Patriot предназначен для борьбы с баллистическими ракетами. Напомню вкратце, у него максимальная дальность поражения у Patriot 80 километров, максимальная высота поражения 24 километра, может одновременно сопровождать до 125 целей, автоматически определяется приоритетность и одновременно может поражать 8 целей. То есть у него 8 целевых каналов и он видит 125 целей. Минимальная дальность перехвата целей 3 километра от пусковой установки. Так что будем надеяться, что это значительно усилит. И речь шла, кстати, напомню, в открытых источниках информации, речь шла о том, что Соединенные Штаты передадут нам комплект в виде батареи состоящую из 8 пусковых установок, по 4 ракеты в каждой. Итого 32 ракеты. Вот считайте, что 32 цели может поразить этот комплекс. Я думаю, что это первый пробный шар, а в дальнейшем комплексов этих может быть намного больше. И скорее всего так оно и будет. И также в Соединенных Штатах было сказано, что Соединенные Штаты продолжат ставить в приоритеты другие формы поддержки противовоздушной обороны Украины, включая передачу комплексов NASAMS, Hawk, Стингеры и другое оборудование для борьбы с беспилотниками. По подсчетам немецкого Кильского института мировой экономики, Соединенные Штаты в этом году оказали Украине только военную помощь на сумму 18,5 миллиардов долларов. Это больше, чем дали все остальные союзники Украины вместе взятые. Они немножко погорячились, союзников у нас нет, у нас есть страны-партнеры. Но тем не менее, вот такая вот помощь будет оказана Украине. Уже оказано Украине в текущем году. На следующий год, я напомню, что там в бюджете Соединенных Штатов довольно много включено на следующий год военно-технической помощи Украине. Там тоже сумма измеряется миллиардами. И я напомню, что администрация Белого дома хочет еще этим составом Конгресса Соединенных Штатов принять закон о военно-технической помощи Украине на 2023 год на сумму 53 миллиарда. Насколько я понимаю, средства эти внебюджетные, это будут из фондов
из фондов правительства Соединенных Штатов, а может быть с фонда президента, может быть с других каких-то источников. Но насколько как бы известно на сегодняшний день, это не бюджетные средства, которые будут выделяться правительством США. Скорее всего, как все пакеты помощи, которые выделялись в течение этого года. Следующая новость, о которой хотелось бы поговорить, она очень интересная и она далеко идущая. Дело в том, что накануне праздников, новогодних праздников, в Подмосковье разворачиваются дополнительные системы ПВО. Да, видимо, в Российской Федерации наконец-то в Генеральном штабе взяли линейку и померили, что если в Энгельсе произошли хлопки, в Рязани, то Москва тоже попадает в этот радиус этих хлопков, тех средств, которые эти хлопки произвели. Что там долетело, до сих пор официальной информации нету. Что там производило эти хлопки, тоже мы можем только строить теории и догадываться. Но тем не менее Москва попадает в этот. Плюс еще, помните, идея с агит-листовками на Красной площади, допустим, в новогоднюю ночь. Это прекрасная идея, когда соберется очень много народу, там разбросать листовки с новогодним поздравлением от Украины для граждан Российской Федерации. Вот поэтому, а как же ПВО страны самое непреодолимое в мире, как говорили российские пропагандисты? Зачем? У вас же закрытое небо и муха не пролетит. Вот. Но, тем не менее, Москва начинает расставлять дополнительные системы ПВО вокруг своей столицы. Ну и хочется немножко поговорить, давайте поговорим о Бахмуте. Вопрос животрепещущий, город-крепость, как его назвал президент Зеленский. И на сегодняшний день ситуация там очень тяжелая и очень сложная. Есть разная информация, вплоть до противоречивой. Например, некоторые были заявления сделаны о том, что российские войска полностью выбиты с восточных окраин Бахмута. На сегодняшний день подтверждения от Генерального штаба Вооруженных сил Украины этой информации нет. И ситуация на восточных окраинах там пока не до конца еще ясна. Поэтому давайте дождемся официального сообщения от наших военных, и тогда будем обсуждать. Но, вот смотрите, британская разведка нам подготовила такой небольшой дайджест о ситуации в Бахмуте. И они пишут, что части российских войск в Бахмуте не способны вести уличные бои. В том плане, что Минобороны Британии в своей традиционной сводке пишет, что оценивать перспективы частей российской армии на бахмутском направлении после того, как они закрепились на окраинах Бахмута. То есть закрепились на окраинах Бахмута. Об этом пишет британская разведка. За последнюю неделю российские военные и наемники-вагнеровцы немного продвинулись на восточной окраине Бахмута в Донецкой области. Российская пехота, вероятно, сейчас закрепилась в восточных промышленных районах города и время от времени предпринимает попытки приблизиться к жилым кварталам. Уличные бои продолжаются. Интенсивные бои ведутся на бахмутском направлении с июня 2022 года. Но до сих пор линия фронта в основном проходила по открытой местности, вокруг восточных подступов к городу. С тех пор, как в июле 2022 года силы Российской Федерации продвинулись в районе Лисичанска и Северодонецка, в войне не было затяжных крупномасштабных боев в населенных пунктах. Учитывая, что такой тип ведения боевых действий требует высококвалифицированной пехоты и большого профессионализма младшего командного состава, плохо обученные бойцы ЧВК «Вагнер» и мобилизованные резервисты российской армии вряд ли могут справляться с такими задачами. Это говорит о том, что шансов на успех в уличных боях в российской армии на сегодняшний день в Бахмуте минимум. Ну и далее, в британской разведке, в дополнение к отчету британской разведки, Институт изучения войны пишет, что с 1 октября по 20 декабря, это за
октябрь, ноябрь, практически за 3 месяца российские военные в непрекращающихся боях смогли занять в окрестностях Бахмута территорию в 192 квадратных километра. Это на всем бахмутском направлении. Всего лишь 192. В октябре россияне, по оценкам американского института, заняли порядка 100 квадратных километров, а с начала ноября по 20 октября, то есть за 2 месяца, еще 92 квадратных километра. Темп продвижения россиян в районе Бахмута в последние 50 дней примерно равен темпу их продвижения в октябре. То есть, они вот по чуть-чуть, маленькими шажочками, двигаются равномерно. Вот это надо отметить, что они равномерно двигаются в своем продвижении, пытаясь вытеснить наши войска. Российские источники, вероятно, продолжают ложно утверждать, что российские силы захватывают значительные территории в районе Бахмута. Пишут аналитики этого института, заочно споря с россиянами, которые пишут, что наступление под Бахмутом ускорилось. В начале сводки Институт изучения войны пишет, кроме прочего, о вчерашнем заявлении командующего объединенными силами вооруженных сил Украины генерала Наева о том, что угроза нового вторжения из Белоруссии постепенно нарастает. Так вот, институт по-прежнему считает такое вторжение на данный момент маловероятным. Мы об этом с вами тоже неоднократно говорили. То есть 200 квадратных километров, почти 200 квадратных километров за 3 месяца — это весь успех российской армии на бахмутском направлении, только на одном направлении. И это, кстати, самый большой успех из всех направлений, которые Авдеевское направление и Харьковское, точнее Луганское направление на рубеже Сватова и Кременная. Там вообще несколькими километрами исчисляется достижение за последние несколько месяцев. Вот такая вот ситуация сложилась вокруг самого Бахмута. Это более подробно, если ее рассматривать почти под микроскопом на сегодняшний день. А теперь новость российская, та, о которой я говорил. Шойгу выступил якобы с инициативой. Мы понимаем, какая может быть инициатива у Шойгу. Так вот, Шойгу выступил с инициативой увеличить российскую армию до 1,5 миллиона человек. На сегодняшний день, согласно закону Российской Федерации, армия составляет 1 миллион 100 с чем-то тысяч человек. Причем это включая те 137 тысяч, помните, которые своим указом Путин увеличил в течение текущего года. После объявления мобилизации, точнее перед объявлением мобилизации, он издал такой указ, который увеличил. Так вот, в 1,5 раза они хотят увеличить армию. Само увеличение армии уже говорит о том, что страна не собирается останавливаться, и Путин будет гнать в бой до последнего россиянина. Будет отлавливать своими силовыми структурами и тащить в военкомат и дальше гнать для продолжения боевых действий. То есть россиянам, я так понимаю, никакой перспективы на сегодняшний день остановиться в этой бойне не светит. В принципе, согласно опросам, хоть они и считают, в большинстве своем они считают, что все проблемы именно из-за войны, именно СВО, как они называют войну против Украины, на России большинство считает это главной проблемой ухудшения уровня или качества жизни россиян. Но тем не менее, при этом парадоксально, тот же количество опрошенных говорит о том, что они поддерживают. Что ж, собирайте вещмешки и готовьтесь получить повестку в военкомат. Плюс 500 тысяч. Я вам скажу, что это огромное число. Как они их будут содержать, как они это будут организовывать, сказать очень тяжело. Но тем не менее, видите, милитаристский угар в Российской Федерации продолжает набирать обороты.
Завтра я не удивлюсь, если Путин примет решение 2 миллиона или 3 миллиона армию. Вот. Чем они, правда, вооружать ее будут, вот это огромный вопрос. Если на сегодняшний день мы приближаемся по количеству уничтоженных танков или захваченных танков, будем так говорить, по количеству потерь в танках, российская армия приближается к своему боевому составу. То есть в боевом составе вот этой миллионной армии России числится порядка 3500 танков, а на поле боя они уже потеряли около 3000. То есть, понимаете, да, осталось всего-навсего осталась 7-я часть этих танков осталась в боевом составе вооруженных сил России. Дальше только техника с хранения, только старые советские танки, которые там вот они сейчас выгребают потихоньку в Белоруссии, те, которые они снимают с хранения и там одевают 72-ки, 80-ки, 62-ки. Да, они цепляют на них активную защиту, ну, поверьте, это не модернизация. Одеть танк и превратить его, как танкисты говорят, в черепаху, ну, так вот смотрятся эти коробочки с активной реактивной броней. Вот, это еще не модернизировать танк. Это не значит, что 72-ка сразу становится там, в версии Т-72, Б-3. То есть последняя версия модернизации. С импортным прицелом, дальномером, там, с решающим устройством. Вот, вместо баллистического сумматора советского старого, которому нужен метеокомплект для того, чтобы ввести поправки там, и так далее и тому подобное. Ну, тем не менее. Ну и еще одна Москва. Ось зла определилась, кстати. Вот это можно уже констатировать. Москва-Тегеран. Они уже разрабатывают совместную программу. Пишет издание Bloomberg о том, что Иран и Россия разрабатывают транспортный коридор из Восточной Европы, ну имеется в виду с Российской Федерации, товары, грузы и товары будут идти через Иран в Индийский океан. Сумма совместного, значит, проекта оценивается в 25 миллиардов долларов. Россия собирается вместе с Ираном вложить такие деньги в оборудование транспортного коридора из России в Индийский океан. Вот такие вот грандиозные планы строит Российская Федерация. Видите, увеличивает армию в 1,5 раза, транспортный коридор, торгово-транспортный коридор строит из России в Индийский океан через Иран. Так что когда-то ось зла была Рим, Берлин, Токио. Теперь ось зла проходит практически перпендикулярно этой линии Москва-Тегеран. Ну что ж, вот такие вот военно-политические новости на сегодняшний день происходят в Украине и вокруг нее. На этом мы первую часть нашего видео заканчиваем. Я по традиции делаю паузу. Вы можете подписаться на мой канал за это время, поставить лайк этому видео, если оно вам нравится. И через некоторое время мы с вами продолжим. И как обычно, по традиции мы продолжим ответом на ваши вопросы, которые вы прислали. И вот первый вопрос, кстати, опять же касается очень актуальный, получается, в контексте вот этой новости об увеличении армии в 1,5 раза. Уважаемый Олег, прошло 300 дней войны. Какие были самые критические дни для Украины? Спасибо. И по поводу второй возможной волны мобилизации. В Российской Федерации все меньше и меньше желающих полечь в Украине. Да, есть еще отмороженные идиоты, но и их вооруженные силы Украины уложили в первую волну мобилизации. Во второй их будет меньше. И обратите внимание, какой депрессивный сброд в этой мобилизации. Практически нет желающих умереть в Украине. Из мегаполисов уровень жизни и образования совершенно другой. Ну, к сожалению, пока что России удалось нагнать вот эти там порядка 300 тысяч, которые они сейчас распределяют по
всей линии фронта, отправляет на учебу в Белоруссию, вот, и так далее, готовит в качестве резервов. Посмотрим, как будет выглядеть вторая линия. Но самое главное, что я не соглашусь в том плане, что мало, поддерживающих много эту войну, которую они так называют СВО. Но вот посмотрим, но желающих действительно прийти в военкомат, тут я с вами соглашусь, становится все меньше. И уже Росгвардия начинает вместе с СОБРами, ОМОНами там, российскими, начинает отлавливать тех, кого надо притащить в военкомат. Причем вторая волна мобилизации, я так понимаю, что она просто не оглашается пока официально, но она идет полным ходом. Военкомы, кстати, спешат нагрести людей. Почему? Потому что прекрасно понимают, что сейчас будут праздники, там 10 дней выходных, как обычно Россия объявляет, на новогодние праздники. И отлавливать будет намного труднее. А потом праздники закончатся, остается 20 дней января, и в январе скажут, что вот давай выполняй план по отлову мобилизованных и доставке их к месту оформления и переодевания, то есть на сборные пункты. Ну, посмотрим. Ну, а из критических ситуаций, я вам скажу так, критическая ситуация у нас закончилась, самая критическая ситуация была в первую неделю войны, когда российские войска были под Киевом. Вопрос, устоит ли Киев, был 50 на 50. Кстати, река Ирпень по исторической традиции в очередной раз спасла Киев. Они не смогли перейти Ирпень, и своевременно взорванные мосты дали возможность остановить продвижение российских войск, и дальше наши войска начали их разгром, планомерный разгром с нанесением контрударов во фланге, я имею в виду Макаровский удар. Вот. И лесистая местность в районе Броваров тоже опять же сыграла в пользу вооруженных сил Украины. Ну и главное то, что российские войска не готовились к войне. Они не готовились к затяжной войне. Они действительно готовились. Вот та информация, которая шла в начальный период, что операция была рассчитана на 96 часов, то есть на 3-4 суток. И то, что действительно в передовых отрядах они ехали с парадной формой для участия в торжественных мероприятиях на Хрещатике с целью, посвященных подписанию капитуляции со стороны Украины, видите, они не рассчитывали на эту войну. И, соответственно, когда они ее получили, И вторая критическая ситуация, на мой взгляд, была тогда, когда у нас начался снарядный голод. И мы начали проседать в плане огневых возможностей по борьбе с российскими войсками. Вот это до начала поставок нам западной артиллерии и боеприпасов к ней. Вот это два, я считаю, самых критических момента, которые были в этой войне. Все остальное, да, были сложности, но остальное было решаемое. Вот. К самой, будем так говорить, большой, небольшой, так, наверное, нельзя сказать, но один из успехов — это то, что мы не дали российским войскам пробить коридор до Приднестровья и осуществить морскую десантную операцию. Россия так и не высадила десант ни в Одессе, ни в Николаеве, нигде. То есть на южном побережье Украины десантная операция проведена не была. Вот это, я считаю, что одно из достижений. Ну и сухопутного коридора в Приднестровье тоже не было. Николаев стал, Вознесенск отбил, и Николаев стал костью в горле. И отстояли мы юг Украины. Так что и все остальное тоже заберем. Слава Украине! Пишу вам из Германии. У нас рассказывали по новостям, что в России появилось много мест, где они блокируют GPS. Да и вы, по-моему, тоже об этом говорили. А не могло бы это тоже помочь, если бы в момент атак дронами или крылатыми ракетами блокировать GPS-сигнал? По идее, эти аппараты без сигнала упадут. Наверное, эти установки не так много стоят, как ПВО. А когда атака кончилась, опять можно включить установки.
Поможет ли это? Или я себе нафантазировал? Ну, теоретически это не фантазия, теоретически это возможно. Но практически объясню, почему нет. Дело в том, что Российская Федерация отказалась подписывать договор о сотрудничестве в плане распространения GPS-сигнала. Они не разрешили ставить ретрансляторы на своей территории. И практически на территории Российской Федерации GPS не работает. Если берут какие-то мощные приемники, то очень проблематично. Нет поддержки из интернета, и для того, чтобы раскрыть карты, для того, чтобы загрузить маршруты и все остальное. В этом проблема. В России не работает GPS. В России работает система ГЛОНАСС. Она покрывает территорию Российской Федерации, покрывает Беларусь и, к сожалению, величайшему сожалению, покрывает Украину. Так вот, российская армия использует свою систему ГЛОНАСС. Приемники мы, кстати, даже на дронах видели приемники системы ГЛОНАСС, которые помогают им определять координаты. Они уже не используют GPS, они прекрасно понимают, что может вводиться. Дело в том, что обладатель, если вы внимательно прочитаете, когда открываешь, там есть такое соглашение о конфиденциальности, и его надо принять для того, чтобы установить программу. Так вот, оно большое, его никто, как правило, не читает. Но вот в GPS-программе, в любом GPS-навигаторе, там написано, что правообладатель системы GPS имеет возможность внесения систематической поправки без уведомления пользователя. Россияне это знают. Именно поэтому они все свои средства переводят на систему ГЛОНАСС. Даже то, что не успели переводить, или вот те же шахеды, которые они получали, мы уже замечали в них блок системы навигации ГЛОНАСС. Поэтому нет смысла перекрывать GPS-сигнал. Это раз. Второе, глушилки GPS-сигнала на сегодняшний день имеют ограниченные возможности. И это может сработать, даже не совсем сработать, потому что ракета, если входит в зону глушения сигнала GPS, да, она теряет ориентацию, она может упасть. А если она по инерции продолжит просто, допустим, система будет настроена таким образом, что в случае потери сигнала ракета летит, соблюдая те параметры, которые были у нее до потери сигнала, а потом, когда находит сигнал, она просто себя корректирует. Понимаете, не факт, что она упадет. Вот в чем проблема с сигналом GPS-навигации. Разные системы навигации используется, это раз. И второе, средства подавления сигнала на сегодняшний день очень малоэффективны. Підкажіть, наскільки відрізняється вогнева міць реактивної артилерії і авіації? Чи може західна реактивна артилерія замінити літаки? Дякую за відповідь. Дело в том, что очень сложно сравнивать. Вообще, конечно, авиация считается более мощной. Почему? Потому что у нее ракетно-бомбовая нагрузка может быть намного больше. И, соответственно, она может наносить, своим количеством она может наносить в том числе и ковровые бомбардировки. То есть брать целые площади, которые выжигаются. При этом реактивная артиллерия тоже может, но у нее все-таки боеприпасы имеют ограниченное, более меньшее количество взрывчатого вещества в самом боеприпасе. Поэтому, вот, например, Хаймарс, там 90 килограмм взрывчатого вещества. Или, допустим, если если штурмовики могут там нести 100 килограммовые или 150 килограммов, 200 авиационные бомбы. Сравниваем, да, одно другое. Но с другой стороны, реактивная артиллерия может накрыть сразу площадь. 12 снарядов накрывает, там, смерчевских накрывает огромное количество площади. А самолет может поразить, допустим, один самолет может поразить один объект. Так что тут очень сложно, на мой взгляд, 50 на 50.
Конечно, вообще считается, что авиация мощнее, но при этом имеется в виду групповым ударом. Если одиночным ударом, то вопрос еще такой, на мой взгляд, спорный. Что мощнее, артиллерия реактивная или авиация? Ну и в дальности. В дальности применения, конечно же, авиация превосходит при отсутствии ПВО или при наличии возможности преодоления систем ПВО противника, потому что для авиации это может быть билет в один конец. Это раз. И второе, она может не достичь просто цели на ту глубину, на которую ставится задача. Вот, кстати, наша война показывает, что фронтовая авиация применяется исключительно в пределах линии фронта. И то на сегодняшний день практически ни одна из сторон не залетает за линию фронта. Старается наносить огневые удары по противнику с той части территории, которую они контролируют. То есть россияне из-за позиций, мы из-за своих позиций. Вот такая вот ситуация. А так вообще, конечно же, скажу, что все зависит от обстоятельств. Кто-то в каких-то обстоятельствах мощнее, кто-то слабее. Видел в телеграм-канале кусок от ракеты Луна-М, которую запустили русские. Есть ли какой-то смысл в этой системе или это барахло? И была ли или есть ли у нас такая система? У нас такой системы давно нет, уже больше 10 лет, как она снята с вооружения, но такая система у нас была. Комплекс Луна-М у нас был. Но я вам скажу так, что это ракета без мозгов. Это не корректируемая, не высокоточная ракета, которая летит просто по баллистической траектории. Она жидкостная, но не высокотактичная. Она, кстати, Луна-М, она спиртовая. Для того, чтобы проверить пригодность ракеты к пуску, ее на пусковой установке запускается двигатель ракеты, и по цветным таблицам сравнивается цвет и форма пламени, определяется пригодность маршевого двигателя к пуску самой ракеты. Вот, это раз. Второе. Максимальная дальность ракеты комплекса Луна-М от 20 до 70 километров. То есть минимально 20, максимально 70. И еще один нюанс. Огроменный нюанс. На 70 километров у нее коэффициент кругового отклонения аж 700 метров. Представляете, да, почти километр она может гулять вправо. То есть попасть такой ракетой в объект практически невозможно. Поэтому я не думаю. В российской армии она есть. И, кстати, есть даже, по-моему, они ее тоже снимали с вооружения, но судя по тому, что они вытаскивают все, что можно вытащить, видимо, она снята с хранения, и в запасниках где-то еще эти ракеты остались. Вот такая вот характеристика. Ну, а уже про саму пусковую, там, я не говорю, это, кстати, вообще пусковая ЗИЛ-135ЛМ, она используется на реактивных системах залпового огня «Ураган», она используется на комплексах Луна-М, ракетных. Но это исчадие ада. Я не знаю, кто ее придумал. Два двигателя Урал-375Д, 93-й бензин основной, на 76-м она не едет. И у нее тяговое усилие распределяется раздельно по сторонам. Правый двигатель тянет правую сторону, левый двигатель тянет левую сторону. То есть понимаете, да, какая должна быть регулировка, синхронизация этих двигателей для того, чтобы они не посадили друг друга. Вот такая вот машина. Придумали ее для таких вот нужд. И расход у нее там довольно большой. По-моему, там даже полтора, по-моему, литра по 0,75 литра на каждый двигатель. 1,5 литра на километр хода. Следующий вопрос. Припустимо, що ми деокупували Херсон та Крим повністю. Лінія фронту значно скоротиться. Концентрація військ на лінії фронту збільшиться із двох сторін. Чим може закінчитися така концентрація військ для обох сторін? Дело в том, что вот именно только показатель концентрации увеличивается, и, соответственно, увеличивается показатель потерь
с той стороны, которая проигрывает войну. Вот тут, а все остальное не меняется. Вспомните, как было во Вторую мировую, когда фронт сужался, по мере приближения к Германии фронт сужался, количество фронтов уменьшалось, и, соответственно, концентрация войск увеличилась. Но в фашистской Германии войск становилось все меньше. То же самое будет в Российской Федерации. Количество резервов, которые будет в состоянии подготовить Россия, будет постепенно уменьшаться. И, соответственно, концентрация войск не будет резко увеличиваться за счет сокращения протяженности линии фронта. Ну, такой, давайте так, тут человек написал такой много вопросов. Попробуем сделать блицкриг. Точнее блиц-опрос. Вот так вот правильно будет сказать. Такой своеобразный блиц. Я буду стараться коротко и односложно отвечать на эти вопросы. Итак, можно ли пехотой ходить в атаку не под прикрытием БМП БТР, а под прикрытием бронемашин МРАП? Это британские бронемашины, они довольно тяжелые, неповоротливые, но у них хорошая броня. Да, можно. Возможно ли небольшой областной центр, ну возьмем, к примеру, Житомир, закрыть в кавычках над ним небо с помощью ЗРК малой дальности? Нет. Средняя дальность ЗРК может закрыть небо над областным центром. Тактическая ЗРК малой дальности не в состоянии закрыть небо. Все будет падать в пределах городской черты. Бесполезен ли танк в уличных боях? Там же пока башня повернется, его трижды можно уничтожить. Танк в уличных боях – огромная огневая сила. Башня поворачивается с помощью электроприводов мгновенно, очень быстро. Командирский прибор вращается практически на 360 градусов, ну почти. Вот. И, соответственно, а еще если танк получает целеуказание от пехоты, которая находится рядом с ним, то это основная огневая и движущая сила, в том числе и в уличных боях. Кто виновен в Иловайской трагедии? Муженко, начальник генерального штаба в 2014, или командующий сектором Б Руслан Хамчак? Нет, политическое руководство Украины, на мой взгляд, виновно в Иловайской трагедии. Я думаю, когда-нибудь все-таки мы закончим расследование по Иловайской трагедии и передадим дело в суд, где будет вынесен вердикт, почему она случилась и как она стала возможна. Можно ли использовать F-16 в качестве штурмовика, то есть для поддержки пехоты? Он же многофункциональный истребитель. Да, он многофункциональный, но он не штурмовик. Это большая разница. Он может использоваться как истребитель-бомбардировщик, в этом его многофункциональность. Но как штурмовик нет. У нас есть в музее множество экземпляров авиатехники и очень древней, и 80-х годов. Су-24, 25, 27, МиГ-29. Возможно ли их поставить на крыло? Или хотя бы вытащить оттуда дефицитные запчасти? Поверьте, все дефицитные запчасти и ценные вещи из этого, или ценные компоненты из этих самолетов были вытащены до момента постановки их в музей. Поэтому это всего лишь фюзеляжи с небольшой начинкой атрибутики, которая в них может быть. Поэтому нецелесообразно. Это уже машины, музейные экспонаты. Что такое объединенная система ПВО? Ну, я понимаю, что это когда РЛС, ЗРК и авиация работают в тандеме. Не в тандеме, а в единой системе управления войсками. А подробнее расскажите, как это работает. Ну, вы сами ответили на свой вопрос. Есть единый мозговой центр, который может использовать алгоритмы, в том числе искусственного интеллекта, для сбора, обработки информации и распределения объектов по видам огневого, точнее по вооружениям, которые эти объекты будут уничтожать. Вот это называется единая система управления войсками или управление огнем, которое создается в масштабах страны. Далее,
Что такое пристрелка оружия? К примеру, даже банально автоматка Калашникова. Пристрелка оружия — это совмещение визуальной линии прицеливания с траекторией полета пули, вышедшей из канала ствола. То есть то, что вы видите в прицел и совмещаете прицел и мушку, туда должна лечь пуля. Вот в этом и заключается пристрелка оружия. Когда стреляет из САУ, там же после выстрела куча дыма в ней. Как там солдаты сидят? Вот так и сидят. Есть такое приспособление, называется инжектор. На каждом стволе его видно. У танков, у самоходных артиллерийских установок есть такое утолщение посередине ствола. Вот это и есть инжектор. Инжектор создает тягу в стволе, и после выстрела затвор остается открытым ствола. И за счет вот этого приспособления инжектор создается тяга наружу. Большая часть дыма вытягивается через ствол из боевого отделения. Но да, система может засоряться, может недобросовестно обслуживаться расчетами, плюс интенсивная стрельба, там много нагара. Тогда открываются люки и либо включается фильтровентиляционная установка на режим вентиляции боевого отделения, либо открываются люки просто банально, и за счет сквозняков происходит проветривание. Но это, да, поверьте, это недостаток всех самоходных артиллерийских установок в мире, не только в старых советских САУ. Горячая ли гильза к артиллерии после осуществления выстрела, когда она вылетает из казенной части орудия? Да, очень горячая гильза, и для этого используются подручные средства для того, чтобы эту гильзу отбрасывать от орудия. Или ее потом номер расчета, заряжающий ее выбрасывает через боковой люк, но он при этом либо использует войлочные рукавицы, либо через какое-то время он выбрасывает несколько гильз, которые уже успели остыть. Кстати, в зимнее время номера расчетов греются тем, что прижимает эту горячую. После выстрела гильза падает, ее хватает, пока она горячая, прижимает ее к себе через шинель, через ватник, ну не ватник, это телогрейку, для того, чтобы согреться в зимнее время. Сам так делал когда-то в училище, будучи курсантом. Так мы грелись на огневых позициях. Ну и еще один вопрос. Почему порезали комплексы Эльбрус? Там дальность ракеты 300 километров. Это баллистическая ракета, она бы нам сейчас очень пригодилась. Абсолютно с вами согласен. Даже если просто пускать болванками, хотя у нас была возможность сделать к ней головные части, а носители у нас было в принципе, и носители тоже к ней, а топливо у нас к этим ракетам до сих пор не знаем куда деть и как его утилизировать. Вот. Но это была прихоть одного из генералов. Вот честно скажу, вот такая ситуация. Может быть, когда-то кто-то напишет мемуары и расскажет. Я, кстати, рассказывал в одном из своих видео, как произошло так, что первая ракетная дивизия была сокращена, которая дислоцировалась в городе Хмельницком в составе 3 ракетных бригад. 36 пусковых установок Р-300 были на вооружении вооруженных сил Украины. Ну, прихоть одного генерала стала как бы черной меткой в судьбе этой дивизии. Ее расформировали в качестве под маркой огульного сокращения вооруженных сил Украины. Вот так вот. Дальше продолжаем ну ладно, уже закончим, тут еще осталось несколько вопросов. Как вы относитесь к законопроекту 8271 об ужесточении наказания военным за дезертирство? Особенно, когда командиру плевать на все, и он отправляет тебя как пушечное мясо. Нет, я поддерживаю генерала Залужного, и я понимаю, как военный, зачем этот закон нужен. Единственное, что у нас, как всегда, мы начали не с той стороны. Надо было создавать, если вы уже хотите так это ужесточить, надо создавать в комплексе военную юстицию. Надо создавать военные суды, надо создавать военную адвокатуру, и под это будут создаваться вот эти законы, которые
которые ужесточают ответственность в военное время. Но у нас, видите, у нас военное положение введено. Мы не ввели состояние войны, которое позволяет изменить судебную систему и юрисдикцию на время войны. Вот. Поэтому мы вынуждены принимать такой закон. И я поддерживаю в этом главкома Залужного в плане необходимости этого закона. Кстати, он на своей страничке и в телеграм-канале, и в фейсбуке он четко и понятно все разъяснил, зачем и как нужен этот закон. Командир, точно так же как и рядовой, попадает под действие этого закона. И командира могут привлечь к уголовной ответственности, в том числе из-за потери личного состава. Потому как, согласно уставу, командир несет прямую ответственность за сохранение жизни и здоровья солдата или военнослужащего, вверенного ему подразделения. Рано или поздно война закончится. Мы заминировали огромные территории на границе с Белоруссией. Я надеюсь, у наших военных есть карты минных полей, чтобы потом разминировать. Ибо не хотелось бы наехать на противотанковую мину после окончания войны. Вот этим мы отличаемся от бандитской или террористической России. Фашистской России, я вообще так сказал. Дело в том, что мы на каждое минное поле, согласно норм международного права и военных норм, мы составляем формуляр установки минного поля. И на основании этого формуляра это минное поле потом легко снимается. Вот. Так что тут можете даже не бояться. Все минные поля, установленные нашими войсками, будут сняты в кратчайшие сроки и теми же самыми войсками, которые их устанавливали. Россия устраивает хаотичное минирование, очень часто использует дистанционное минирование для того, чтобы максимально сделать невозможным разминирование этих минных полей. То есть они поступают именно как террористы, как убийцы, поэтому и являются страной террористами. Так, зачем Россия ставит пирамиды около береговой линии в Крыму? Мы же не сможем высадить морской десант с танками. У нас нету много БДК. Так у нас практически БДК и не осталось. Это раз. Дело в том, что вот эти зубы дракона или ежи и бетонные надолбы, которые они выставляют на пляжах, они в том числе препятствуют продвижению и легкой бронетехники, то есть бронетранспортеров или боевых разведывательно-дозорных машин, или бронемашин, которые имеют возможность плавать, перемещаться по воде. Именно поэтому они и выставляют. Ну а в другом смысле, скажу так, что когда нечего делать, а может быть от страха, у страха глаза велики, поэтому они готовы все что угодно поставить и обмотать колючей проволокой, лишь бы себя обезопасить. Боятся они очень. Вот поэтому они и ставят. Как мы используем советские САУ и гаубицы, если там стертые стволы? Прицельно стрелять не очень сложно. Прицельно стрелять же очень сложно, если вообще возможно. Так никто не использует изношенные стволы. Дело в том, что мы используем те артиллерийские системы, у которых стволы имеют еще запас настрела. То есть по техническим параметрам они соответствуют технически исправные. И как только настрел достигается максимальной, сразу же САУ или орудие артиллерийское списывается в утиль. Почему? Потому что дальнейшая эксплуатация может вызвать разрыв ствола, что может привести к гибели расчета, работающего на этой САУ или на этом орудии. Поэтому никто не стреляет со стертых стволов. Точнее изношенных стволов, так правильно сказать. Ведется огонь только с технически исправных систем. Что такое опорный пункт? Возьмем, к примеру, ротный. Как он классически устроен, кроме блиндажей и окопов? Он состоит из 3 взводных опорных пунктов. Как он классически устроен? Как правило, 2 взвода впереди, 1 сзади. Таким образом строится как бы треугольник, который является основой. Тройственная система была основой в советской
армии. На отдельных участках все 3 взвода могут размещаться в линию. Тогда глубина ротного опорного пункта будет всего-навсего, так она может до 500 метров. Ну, рота километр на 500 метров занимает опорный пункт. И, соответственно, внутри этого опорного пункта размещается средство усиления этой роты, кроме артиллерии. Артиллерия находится на удалении 2-4 километра от линии фронта. Если это от этого опорника, если это не минометная артиллерия, ствольная. Минометная артиллерия находится на удалении где-то до около 500 метров от переднего края, то есть сразу за ротным опорным пунктом. И там выстраивается система огня, система обороны. Распределяются сектора поражения, сектора наблюдения, кто за что отвечает, за что отвечает первый взвод, за что отвечает второй, третий. И, соответственно, как действует каждый взвод в плане удержания этой обороны. Взводный опорный пункт состоит из 3 позиций отделений, которые объединены в единую опорную систему. И когда это централизованное управление, посередине где-то в середине этого опорника находится командный пункт командира, точнее наблюдательный пункт командира роты, который и управляет всем боем из этого пункта. Может находиться на базе одного из пунктов, командных пунктов взвода. Окоп и траншеи одно и то же или нет? Нет. Окоп это инженерное сооружение, которое предназначено для ведения боевых действий и укрытия личного состава. Траншея отрывается для соединения окопов между собой. То есть это инженерное сооружение для перемещения между окопами. В общем, это все объединяется в единую систему инженерного оборудования позиции. Вот такое отличие окопа и траншеи. Вопрос из разряда «если». Если бы мы по состоянию на 2014 год имели бы такую армию, как 24 февраля, но без помощи Запада, могли бы мы отстоять Крым или хотя бы уничтожить отряд Стрелкова и подавить терроризм на наших территориях? Дело в том, что мы даже той армией, которая была у нас на тот момент, могли отстоять и Крым, и наши территории. Дело в том, что Крым мы не отстаивали, потому что так было принято решение политическим руководством. Мы не дали возможности вооруженным силам даже попытаться отстоять Крым. Войска были заперты в своих гарнизонах, в своих воинских частях, и им не выдавалось оружие и не выдавались боеприпасы. И приказ был не вмешиваться. И они сидели в своих частях, ждали своей участи, которая их и постигла. Ну и на востоке Украины, в Донецкой и Луганской области, мы не захотели полноценно воевать за освобождение наших территорий. Тем более надо разбираться, опять же, возвращаемся к истории, надо разбираться, почему случился Иловайск, почему не были предприняты попытки спасения и вывода группировки из-под удара, и как случился котел в Дебальцево. Вот. Так что тут именно, я думаю, этих 2 события в военно-политическом плане сыграли трагическую роль в плане того, что Украина подписала позорный Минск. Ну что ж, вот такой вот блиц-опрос с короткими ответами сегодня прозвучал в нашем видео. Ну, я надеюсь, не пишите, наверное, больше такие блиц-опросы, потому что тайм-коды вот на это составить невозможно. И, соответственно, вы потом будете обижаться, что я их не написал, и отвечать. Я просто уважил человека, он написал, но и сам решил попробовать, как это будет выглядеть. Напишите тоже в комментариях, но я думаю, что более детальные ответы и емкие ответы на отдельные вопросы, это намного лучший формат, чем вот такой вот блиц-опрос, как мы сегодня провели. Будем считать это экспериментом. Пусть так один раз так будет. Ну что ж, на этом мы вопросную часть заканчиваем. И у нас остается еще одна часть. Это обратная связь, комментарии, пожелания и приветствия, которые вы прислали. Сразу скажу, что лейтмотивом этих приветствий очень много. Я был очень сильно удивлен о том, что у нас
такая бюрократическая, такая огромная проблема с получением гражданства для иностранных граждан, которые воюют в составе вооруженных сил Украины за нашу с вами свободу и независимость. Я был просто в шоке. Надеюсь, кто-то нас из компетентных органов и соответствующих учреждений смотрит и слушает. И обратите на это внимание, что иностранные граждане, не воюя в составе вооруженных сил Украины, по контракту, по законному контракту, легальному контракту не могут получить до сих пор гражданство Украины. Это оказалось огромнейшей проблемой. Конкретный случай я сегодня приведу вот в этих комментариях, которые буду озвучивать. Итак, первый комментарий очень такой интересный. Россия, наконец-то кто-то в России вспомнил, что им когда-то предлагали сохранить лицо. Помните, после 2014 года очень часто звучало выражение, что вот Запад хочет дать Путину возможность сохранить лицо и выйти из этой авантюры, в которую он ввязался в 2014 году с аннексией Крыма и оккупацией части территории Украины, в частности в Донецкой и Луганской области. Так вот, комментарий звучит так. Если бы можно было провести опрос перед войной, то большинство, может даже и близко к 100% россиян проголосовали, естественно, против войны. Вы не правы. Если бы такая ситуация была естественной в России, то война бы не случилась. Роль государства в формировании общественного мнения. Путин сформировал общественное мнение, и сегодня, когда уже около 100 тысяч убитыми потеряла Российская Федерация, цифра приближается к 100 тысячам, но это наши данные, я апеллирую нашими официальными данными, которые дает нам Генштаб. Так вот, сегодня при таких сумасшедших потерях в людях, в технике, в том, что Россия потрепает тоже от разной бавовны, и что там вот эта мобилизация, отловы, больше 70% поддерживает эту войну. Поэтому вы абсолютно не правы. Вы просто не владеете ситуацией, или вы действительно живете в иллюзорном мире вместе с вашим вождем по фамилии Путин. Россияне так, но конечно же народ, как обычно, не спросили. И раз Верховный принял решение провести СВО, сегодня большинство понимает, что нужно оттуда выходить с поставленными целями или около того. То есть, что значит с поставленными целями? То есть, с целями капитуляции Украины, с целями, которые оглашал Путин в ночь с 23 на 24 февраля, или около того. То есть, хотя бы застолбить то, что мы... Вот человек явно путинский сокол. Я обычно таких людей называю путинский сокол. То есть он полностью разделяет те чаяния и надежды, которые до сих пор лелеет Путин в этой войне против Украины. Потому как на кону жизнь отдельного человека или родственника. Не потому, что на кону жизнь отдельного человека или родственника, а целой страны. То есть воевать никто не хочет, но из этой ситуации надо вылазить, и лучше вылазить с честью, конечно же. Как-то так. О какой чести вы говорите? О какой чести? О том, что российские солдаты применяют фашистские методы издевательства и убийства наших граждан. О какой чести вы говорите, если россияне, российские военнослужащие не считают нас за людей, что 70% россиян поддерживают эту войну и говорят, что хохлов надо наказать? О чем вы говорите? Страна, которая развязала самую масштабную войну на территории Европы после Второй мировой. Какие цели вы преследовали? Какие? Истребить нас как государство, истребить нас как нацию? За что? Потому что мы как кость в горле у вас, мы выбрали западный вектор развития, цивилизованный вектор развития. Мы начали подтягиваться к европейским стандартам уровня жизни. О том, что у нас в деревнях или в селах, у нас нет деревень, у нас села. У нас в селах асфальт, и в сельской хате стоит стиральная машинка, автомат, и туалет не на улице, а в доме, и там стоит унитаз. Вы за это на нас напали? Я еще раз напомню, я это буду всегда повторять, как сказал российский военнопленный в первой неделе, попавший в плен к нам, что мы вас убиваем, чтобы вы нас полюбили. Вы здесь обидите честь?
Какая же честь? Вы фашисты. Вы страна-террорист, которая теперь угрожает всему миру. И Путин говорит, что если что, то весь мир в труху, в ядерный пепел. О чем вы говорите? Вас уже как от чумы шарахается вся цивилизованная часть общества. Не только в Европе, но и во всем мире. Вот такие вот комментарии. Они все надеются выполнить цели операции. Представляете? И вот как можно с такими людьми договариваться? Только на поле боя. Следующее. Залужному респект. Тому, кто хочет его убрать с должности, предлагаю сразу повеситься. Вот такое вот не мог пройти мимо. Ну, это наш счастливый билет. На мой взгляд, военное руководство нашей страны – это наш счастливый билет на сегодняшний день. Дай Бог вам здравия. Каждый вечер жду информации. Живу в Гомеле физически, а душа в Черниговской области, недалеко от бывших 3 сестры. Хотя жива ли душа сегодня? Вот человек самокритично понимает, что душу народа российского просто растоптали и в пыль и пепел. И сделали из них зомби, которые хотят войны. Хотят войны. Представляете, лозунг «можем повторить». Что вы можете повторить? 50 миллионов жертв вы можете повторить? Еще один кровавый поход на войну вы можете повторить? И вы этим гордитесь? И это цель вашей жизни? Вы детей в колясках одеваете в военную форму. Вы нормальны? Ребенок, который еще мир не познал, вы уже надеваете на него кирзовые сапоги, пилотку, ремень и гимнастерку. То есть вы его заранее готовите в пушечное мясо, в кровавую мясорубку. Если не он убьет, то его убьют. Это национальная идея России, да, повторить еще раз 50 миллионов жертв Второй мировой. Филадельфия, Соединенные Штаты Америки. Слава Украине, слава вооруженным силам Украины, слава нации, до перемоги. Здравствуйте, уже почти конец года. А где же Ирис-Т от Германии? Обещали же. Ждем. Как они обещали, так мы и ждем. К сожалению, пока ждем. Продолжаем ждать. Країна генераторів і людей, що посміхаються, однозначно переможе країну дегенератов. Ну, тут я с вами 150% согласен. Вот, выезжаешь в город, и весь город с генераторами. Понятно, что со светом проблемы, перебои. Народ покупает генераторы, выставляют на улицу за порог, заводят, и работает магазин, работает какое-то учреждение, банк, там, все что угодно, аптека, все работает. Так что, да, не дождетесь, как я люблю говорить. Вот, кстати, по поводу гражданства. Зачитываю вот этот. Проблема с гражданством существует. Как говорится, гладко было на бумаге, да забыли про овраги. Не надо рассказывать, как должно быть. Да, я рассказал, как должно быть. Был ролик, где дает интервью парень из Казахстана, который несколько лет живет в Украине, женат на украинке и имеет с ней 2 детей. Он воюет на фронте с орками и параллельно воюет в тылу с такими же уже нашими крысами за гражданство. Проблема осложнилась тем, что его казахский паспорт сгорел в подбитом танке. Ему предлагается съездить в Казахстан, где его сразу посадят и восстановить документы. Более того, после заключения контракта ему не выписали военный билет. Я вообще вот читаю, честно говоря, у меня самого волосы дыбом от такого беззакония, которое творится вот с этим человеком. Когда ему приходится уезжать с нуля в тыл за медикаментами или в госучреждение, которое гоняет его по кругу с выдачей документов, у него возникают огромные проблемы на блокпостах, где его принимают за заблудившегося бурята. И все же в очередной раз может в очередной раз кончиться печально. Человек имеет награду, орден мужества. Он даже уже награжден. Но не имеет даже какой-либо справки о гражданстве и принадлежности к вооруженным силам Украины. И если гражданские бюрократы имеют хоть какую-то отмазку, утрату документов,
для того, чтобы не давать ему паспорт Украины, то какое оправдание имеет офицер, который сидит в канцелярии воинского подразделения и не выписывает ему, контрактнику, военный билет? Я, честно говоря, в шоке от такой ситуации. И если он действительно давал интервью и есть этот ролик, пришлите этот ролик на горячую линию Министерства обороны. Пусть они сами на себя посмотрят со стороны. Как так, контрактник без военного билета? Да, согласен, бюрократия у нас, конечно, неистребимая. И очень сложно ее пробить. Но сам факт, что даже военник не выписывает контрактнику, человеку, заключившему контракт. Это жесть, конечно. Слава Україні, слава Збройним силам України. Доброго дня, пане Олеже. Дякую за інформацію. Чекаємо ваші новини кожного дня у Люксембурзі. Ого. Надсилаю ваші новини зразу до моїх рідних у Чернігові. Якось у жовтні слухали інтерв'ю з одним із бурятів, який з 2014-го приїхав до України допомагати будувати нове життя. Зараз він у Збройних силах України. Вивчав українську мову і спілкувався тільки українською мовою. Він неодноразово подавав заяву на громадянство, але було відмовлено. А у 23-му році його російський паспорт закінчується. Что тоді чекає на цю людину? Вот вам еще один вопиющий случай, когда человек с 2014 года в Украине, так это подождите, он даже уже по закону должен быть гражданином Украины, если он с 2014 года подавался на вид. После 2014 года с российским паспортом, конечно, были проблемы. Но сегодня, когда он воюет в составе вооруженных сил, это, конечно, нонсенс. І далі. Вибачаю за мій такий великий піст, але прошу вашої допомоги слухачів дитячому інтернату дітей-сиріт у місті Кам'янськ Дніпропетровської області. Сонячний світ називається цей дитячий інтернат. Допомоги вони майже ніякої не отримують ні від держави, ні від волонтерів. І тільки місцеві жителі якось їм допомагають. Та ще й багато біженців з розбомблених сіл до них приходять, їм вони теж намагаються якось допомогти. Дійсно, багато допомоги зупиняється на західних місцях України. А вже про схід щось може якось і дійти. Будь ласка, люди добрі, відгукніться на допомогу діткам-сирітам. Дякую, все буде Україна. Я еще раз скажу, это «Солнечный свет», называется детский дом в городе Каменск Днепропетровской области, если есть такая возможность. Вообще-то для местных властей, жаль вы не написали, какой район Днепропетровской области, но я думаю, что областные власти должны, обратите, пожалуйста, внимание, что же это такое детский дом и остался без внимания, тем более сиротский дом, не семейного типа, это очень такой специфический детский дом, где пребывают дети, у которых нет родителей, ни приемных, никаких. Они полностью на обеспечении государства. Далее, видите, сегодня такой очень проблематичный раздел у нас получился, но и об этих проблемах, я думаю, тоже надо говорить. Между прочим, Виталий Ким сказал, что орки стали ставить глушители на шахеды. Видимо, те шахеды, которые были применены в последнем налете на город Николаев, Николаевскую область, может быть, они более модернизованы, может быть, они есть с глушителями. Но вот киевляне рассказывают, что рев стоял ночью, вот этот последний налет из шахедов. Ревели они, как мопеды в небе, все как описывалось ранее. То есть, может быть, и были среди них, которые с глушителями. Сказать очень трудно, но рев стоял на весь Киев всю ночь, сколько они его бомбили. К сожалению, в Чувашии высокие настроения поддержки войны. Половина полей в сорняках, вторая лесами зарастает. Единственная мечта семьи – отправить мужа на заработки в Москву. Все земли мало. Но
Но что не доходит через голову, доходит через жизнь. Половина Чувашии сидела неделю без света. Обрыв проводов, ледяной дождь. То есть обледенение оборвалось. Неделю без света. Сейчас взорвался газопровод. Пожар на Вурнарской станции. И это без боев. И они поддерживают. Это, кстати, вот к первому комментарию, что якобы там 100% проголосовало бы против войны. Они на войну едут на заработки. У них семейный совет определяет, кто поедет из мужчин, из мужской части семьи, пойдет в военкомат, завербуется, они все получат деньги, будут на эти деньги жить, он будет воевать, они будут получать его денежное довольствие или денежное содержание. Вот как они живут. У них война и без войны. То света нет, то газопровод взорвался. Я з Австралії. І закон в нас забороняє воювати за будь-яку із сторін. Але є винятки. І тут вже треба, щоб були всі документи, контракт. Ну, ви ж самі відповідаєте на свій вопрос. Якщо чоловік заключає офіційний контракт с вооруженными силами, тем более, что заключение контракта или возможность заключения контракта для иностранных граждан начинается через посольство или консульство Украины в этих странах. Естественно, наше Министерство иностранных дел помогает этому гражданину решить вопрос с местными властями, но для того, чтобы он не преследовался на территории своих стран. Да, постсоветские страны, постсоветские республики, которые стали независимыми странами, такие там, как Казахстан, Таджикистан, они принимают такое законодательство. У них есть такое, в России есть такое законодательство, которое влечет за собой уголовную ответственность, чтобы люди не принимали участие. Есть такие особенности. Но в большинстве цивилизованных стран мира официальный контракт является документом, который дает возможность воевать за одну из сторон. Тем более Австралия поддерживает Украину в плане борьбы с российским фашизмом. Относительно про время реагирования. Вот, кстати, интересные комментарии из Израиля по поводу реагирования системы ПВО на ракетные обстрелы. Относительно времени реагирования с момента пуска ракеты вы сказали, что 1 минута 20 секунд это мало. Для ПВО это мало, но для населения эти секунды могут спасти жизнь. Согласен. Я живу в Израиле, в городе Ашдод. Время реагирования с момента пуска у нас 45 секунд. В соседнем Ашкелоне 30 секунд. В приграничных населенных пунктах 15 секунд. Оповещают моментально, для того, чтобы люди могли спуститься в убежище. Причем оповещают не весь город, а те районы, в которые летит ракета. Считаю, что оповещение нужно включать немедленно, а не после прилетов. Все классно вы рассказали. И это супер, я очень рад. Но дело в том, что вы эту систему строили 50 лет. Вот сколько существует Израиль, столько вы эту систему строили. Ваш железный купол срабатывает, вот это в основном его заслуга, а радиолокационные станции в системе обнаружения оповещения, которые размещены вдоль всей линии границы, конечно, они оповещают сразу же, мгновенно, как только засекли пуск ракеты. Поэтому 15 секунд. Мы только в начале славного пути по созданию этой системы оповещения. Это раз. Второе. Разместить свои радиолокационные станции близко к линии фронта мы не можем. Потому что они могут быть поражены ракетными войсками Российской Федерации. Поэтому у нас это особенности. И у нас эта система только-только создается. Поэтому мы вот к тому, что вы написали, 15, 30, 45 секунд, мы стремимся. Но поверьте, это не быстрый путь. Поэтому пока для нас минута 20 это очень маленькое время для того, чтобы оповещать население. Добрий день. Хотіла торкнутися дуже чутливого питання. Я сама втекла з Маріуполя 5 березня. Місто вже було в оточенні, але вдалося виїхати до Запоріжжя і якомога далі від фронту, від бомб і винищувачів. Постійно бачу в інтернеті інформацію щодо проросійського населення мого міста. Люди навіть вигадують собі відсотки більшості ватників. Це все російські наративи. Маріуполь був максимально українським містом з чудовими українцями.
їм і буде в майбутньому. Не треба довіряти тій інформації. Це все для того, щоб виправдати зруйнування усього міста і великої кількості загиблих. Все буде Україна, Маріуполь в її складі. Да, я согласен, что Российская Федерация распространяет очень много нарратива для того, чтобы максимально в пропагандистских целях дегуманизировать Украину и представить, что они освободители для наших городов. Добрый день. В Киргизии, Казахстане и других странах есть уголовная статья для тех, кто принимает участие в боевых действиях в Украине, несмотря на легальный контракт с вооруженными силами Украины. Надо бы вопрос с гражданством утрясти. Глядишь, батальон Туран, или как он называется, пополнился бы значительно. Ну вот, кстати, очень хороший комментарий. Надеюсь, что наша бюрократическая машина повернется лицом к этому вопросу и как-то изменит отношение к этим людям и к вопросу предоставления гражданства. Действительно, если в стране есть законодательство, которое предусматривает уголовную ответственность, то человек может, вступив в ряды вооруженных сил, заключив контракт, может подать документы на гражданство по ускоренной процедуре и не возвращаться уже в ту страну, из которой он уехал. Доброго вечора, ми з України. З 6 листопада не мали змоги вас чути і бачити. Херсон і Правобережна область страждає від шквальних обстрілів ворога. З 6-11 немає газу, електро, водопостачання і зв'язку. Тепер ми ще і ВПО. Ну, я так розумію, временно переміщені особи. Але, друзі, ми вільні. Слава Україні, слава Збройним силам України, смерть клятим ворогам. Вот такое вот пожелание из Херсона. Привіт з Нової Зеландії. Дякуємо за відео. Україна обов'язково переможе. Слава Україні. Так держать. Молодці, Україна. Привіт із Флориди. Добрый день, добрый вечер, уважаемый Олег. Несколько дней назад я писал, что наш парламент позорно не одобрил обучение военных вооруженных сил Украины в Хорватии. Сегодня все-таки есть хорошая новость. С посольством Украины наше Министерство здравоохранения заключило соглашение. Согласно ему, с 1 января Хорватия будет на регулярной основе принимать украинских защитников на лечение и реабилитацию. Мы продолжим помогать так, как можем. К сожалению, у нас очень маленькая армия с небольшим бюджетом. В этой ситуации есть большие сложности с поставкой нашего оружия Украине. Слава Украине! Но это очень даже хорошо, если еще Хорватия возьмет наших раненых на лечение и реабилитацию. Привет из Бруклина, может быть ошибка, Бруклина, США. Каждый день смотрю ваш анализ. Сам из Киева, как и вся моя семья. Помогаем чем можем. Дочь с зятем приютили 5 наших киевлян. Я отправил 10 зимних спальников и другую амуницию нашим воинам. Горжусь Украиной. Слава героям. Спасибо вам. Дякую за інформацію. Кривий Ріг з вами. Бажаю міцного здоров'я всім захисникам і захисницям. Бажаю Збройним силам України найскоріше очистити нашу країну від ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Слава Богу, слава Україні, слава Збройним силам України. Бажаю перемоги, світла та над темрявою. Допоможіть, хто може або має це забезпечити тепловізорами наших бійців, особливо на пекельних напрямках Бахмут та інші. Вот такие приветствия прозвучали сегодня в нашем с вами видео. На этом я благодарю вас за ваше время, что вы досмотрели до этого момента. Как всегда, приглашаю подписаться на мой канал, поставить лайк этому видео, если оно вам понравилось. Ну, огромная благодарность спонсорам и тем, кто помогает каналу. Благодаря вашей помощи у меня есть возможность доносить до вас эту информацию. Ну, а мы с вами продолжаем верить вооруженным силам України. Перемога за нами. Слава Україні!